Всем привет, дорогие друзья! Сегодня хочу поделиться с вами рецептом вкуснейших рулетов с маковой начинкой. Они получаются не только вкусные, но и очень красивые. Выпечка с маком всегда такая уютная и домашняя. Рекомендую приготовить эти великолепные рулеты с маком для своих родных и близких. Я уверена, они всем понравятся. Рулеты красиво подрумянились сверху и снизу. Они такие мягкие, воздушные. Здесь много маковой начинки и невероятно вкусное сдобное дрожжевое тесто. Для приготовления теста мне понадобится сначала в теплом молоке, температура примерно 38 градусов, разведу дрожжи. Добавляю 2 чайные ложки сахара от общего количества. Всыпаю дрожжи и хорошо перемешиваю. Оставляю таким образом дрожжи постоять минут 5-7. В отдельной миске смешаю 2 яйца. Всыпаю сахар, соль. Добавляю 2 чайные ложки экстракта ванили. Можно использовать и ванильный сахар. И также сразу добавлю растопленное сливочное масло. Перемешиваю. Все ингредиенты для теста должны быть обязательно комнатной температуры, не холодные. В миску просеиваю муку, но не всю. Часть муки оставлю. Буду добавлять ее в тесто постепенно. Вливаю подошедшие дрожжи. Добавляю сдобную часть. И начинаю замешивать тесто. Добавляю всю оставшуюся муку. Безусловно, вы можете вымешивать тесто в тестомесе, но я люблю работать с ним руками. Все тесто собралось у меня в один ком, и сейчас я его домешу на столе. Муку в него я добавлять уже не буду, просто буду вымешивать примерно в течение 10 минут, чтобы оно стало гладким, эластичным и не прилипало к рукам и столу. Как видите, тесто сейчас еще такое довольно липкое. Конечно, если вам понадобится, вы можете добавить еще немного муки, но я рекомендую не спешить, а просто немного помесить тесто руками. Тогда оно получится более нежное и воздушное. Всего на замес теста у меня ушло 650 граммов муки. Тесто я хорошо вымесила. Посмотрите, какое оно получилось. Очень нежное, мягкое и вместе с тем эластичное. Подкатываю его в шар. Беру чистую миску, слегка смазываю ее растительным маслом без запаха. Тесто немного также. Перекладываю его в миску. Закрываю пищевой пленкой и отправляю на расстойку в теплое место примерно на 1 час. Все, кто смотрит мои видео, знают, что обычно тесто я ставлю в микроволновку, рядом ставлю стакан с горячей водой, и у меня получается такой теплый шкафчик. Конечно, при этом микроволновку я не включаю. Здесь у меня 900 граммов готовой маковой начинки. Как сделать очень вкусную маковую начинку, вы можете посмотреть у меня на канале. Я оставлю ссылку под видео в описании. Тесто великолепно подошло. Достаю его из миски и разделю на 3 части. Я буду готовить 3 рулета. Каждый кусок теста подкатываю в шар. Они у меня получились примерно по 410 граммов. Накрываю тесто пленкой и оставлю отдохнуть минут на 10. Сегодня я поделюсь с вами несколькими способами формовки рулетов. Рабочую поверхность смазываю растительным маслом. Скалку также беру отдохнувший кусочек теста, переворачиваю его нижней стороной вверх и раскатываю в прямоугольный пласт. Размер моего пласта получился 32 на 32 сантиметра. Отрезаю по краю 4 полоски толщиной примерно 1 сантиметр. Делаю вот такие надрезы толщиной также примерно 1 сантиметр. Поочередно полосочки теста вот таким образом подгибаю через одну. И теперь выкладываю длинные полоски теста. Накрываю и сразу приподнимаю соседнюю полоску. Снова выкладываю длинную полоску и повторяю все точно так же со всеми остальными полосками.
Получилось вот такое красивое плетение. И теперь на свободную часть теста выкладываю начинку. Обычно я использую много маковой начинки. Добавляйте ее, конечно, по своему вкусу. Разравниваю начинку, немного не доходя до плетения и не доходя до края. Сворачиваю рулет. Слишком плотно я ничего не поджимаю. И прямо прокручиваю рулет по этому плетению. Края скрепляю под низ и со второй стороны также подворачиваю. Вот эти хвостики тоже подворачиваю под низ рулета. Аккуратно переношу рулет на противень. Я его выстелила силиконовым ковриком. Можно также использовать и пергаментную бумагу. Сформирую следующий рулет. Точно так же смазываю поверхность растительным маслом и раскатываю тесто в прямоугольный пласт. Сейчас у меня получился пласт теста длиной 34 сантиметра и шириной 32. На середину пласта выкладываю начинку. Приподнимаю край теста и накрываю, складываю. Здесь стараюсь начинку закрыть. Вот таким образом поджимаю тесто. Между пластами можно немного все смазать растительным маслом. Тогда будет такая небольшая слоеность. Тесто немного растягиваю. И делаю надрезы толщиной примерно 1 сантиметр. Каждую полосочку, вот эту двойную, я перекручиваю и вот таким образом поджимаю. И теперь рулетик просто накручиваю наверх на эти полоски. Вот эти края также я поджимаю и поправляю полосочки. Заправляю их где надо под рулетик. Переношу второй рулет на противень. Обязательно выкладываем на расстоянии друг от друга, так как тесто дрожжевое и рулеты будут хорошо увеличиваться в объеме. Пока я буду формировать третий рулет, эти прикрываю пленкой. Повторяю все точно так же, раскатываю тесто в пласт. Этот пласт у меня получился 32 на 32 сантиметра. Делаю под углом надрезы. Каждая полоска примерно 1,5-2 сантиметра. И с другой стороны. На середину выкладываю начинку. И теперь все достаточно просто. Заплетаем такую косичку. Переплетаем кусочки теста. Закрываю. И хвостики поддеваю вниз. И сейчас я хочу сделать еще такой небольшой рисуночек. Я сделаю небольшие надрезы по диагонали в виде таких колосочков. Вот на этой верхней полосочке. Во время выпечки эти надрезики раскроются и будут смотреться очень красиво. Переношу третий рулет на противень. Накрываю все сверху пленкой и оставляю на расстойке примерно на 30-40 минут. Посмотрите, как замечательно подошло тесто. Чтобы рулеты красиво подрумянились в духовке, я их смажу желтком и молоком. Смазываю рулеты очень аккуратно, чтобы не осадить тесто. И сейчас всю эту красоту я отправляю выпекаться в хорошо разогретую до 180 градусов духовку примерно на 30-35 минут. Конечно, вы смотрите по своей духовке. Противень я ставлю на средний уровень, включен верх и низ. Рулеты я достала из духовки. Сейчас их сверху я смажу растопленным сливочным маслом. Тогда они будут еще такие блестящие, и тесто смягчится и будет пахнуть сливочным маслом. Как это вкусно! Аромат стоит просто потрясающий. Сейчас оставлю рулеты остыть до комнатной температуры. Я желаю вам приятного аппетита. Ставьте лайки, пишите ваши комментарии. Делитесь этим новым видео с вашими друзьями в социальных сетях. Подписывайтесь на мой канал Люда Изикук. Позитивная кухня. Всем пока!